Мужчина в США позвонил в полицию и сообщил, что видел, как кто-то зашел на задний двор его соседей, а потом будто бы испарился. И не выходит уже 6 часов. Полиция выехала на проверку. Хозяева дома были в порядке, а посторонних в доме копы не нашли. Тогда копы решили проверить подвал. Ключи хозяев к двери не подошли. Тогда копы ее вскрыли. И оказалось, что в их подвале живет мужчина. Он обустроил себе там все. Освещение, кровать, телевизор, зарядки и даже приставку PS5. Запитывал он это все через удлинитель, который протянул через вентиляцию. А хозяева дома думали, что это просто какая-то важная штука торчит из розетки. И ее не трогали. 40-летнего Вениамина обвиняют во вторжении в жилище первой степени. Ему грозит до 400 тысяч долларов штрафа и не менее 8 лет тюрьмы. К слову, у него была своя машина, которую он парковал за пару улиц до своего жилища.